Здравствуйте. Здравствуйте, уважаемые слушатели. Сегодня я расскажу вам о поиске бизнес-идеи и, собственно, вопросах, которые, как правило, возникают в связи с поиском рыночной ниши. Меня зовут Фролова Оксана Николаевна, я кандидат экономических наук. Мое рабочее место – комната 442, 4-й этаж данного первого корпуса, кафедра экономики и менеджмента, экономический факультет. К сожалению, в сегодняшних условиях несколько неудобно работать, разговаривать в маске, поэтому, с вашего позволения, тем более, что социальная дистанция позволяет это сделать, я все-таки позволю себе ее снять, вот так вот вживую с вами поговорим. Итак, как я уже сказала выше, тема нашего сегодняшнего разговора – предпринимательская идея и ее выбор, документальное оформление предпринимательской идеи, ну и также поговорим о вариантах, об этапах, о технологиях поиска предпринимательских ниш. Ну, вообще, все-таки нужно сказать о том, что предпринимательская бизнес-идея – это то самое, что позволяет современным предпринимателям осуществлять какие-либо самостоятельные действия с целью получения прибыли, выручки, использования своего имущества. Итак, предпринимательская идея – это отражение в сознании предпринимателя, присущего потребителю желания иметь именно тот товар, который будет произведен предпринимателем. На сегодня существует очень много вариантов поиска бизнес-идей, но, к сожалению, нет четкого понимания в том, какими должны быть методы поиска бизнес-идеи. Я все-таки осмелилась на сей шаг и попыталась самостоятельно создать такую классификацию. Давайте посмотрим, что у меня получилось. Среди методов отбора бизнес-идей следующее. По существу я попыталась в названии отразить самую суть конкретных бизнес-идей, методов формирования бизнес-идей. И первый метод я назвала условно так: чего лично мне не хватает. Вообще, знаете, я хочу, чтобы буквально каждый из вас, сидящий в этой комнате, именно такой вопрос для себя бы задал. Чего именно вам не хватает в этой жизни? Каковы проблемы, которые характерны для вашей жизни? Знаете, когда обыкновенно задаешь такой вопрос, всевозможное, огромное количество ответов, как правило, слышишь. Это и место, где хотелось бы, отсутствие, вернее, места, где хотелось бы вкусно, бюджетно покушать. Это и отсутствие интересных мест для встречи с друзьями. Это и вариант, когда вроде бы конкретный человек видит какую-то проблему, ну, например, проблему, связанную с реализацией продукции, но, тем не менее, человек пытается эту проблему по-своему решить. Вот знаете, именно по такому подобию очень часто создаются ассоциации крестьянско-фермерских хозяйств, ассоциации сельскохозяйственных кооперативов и так далее. Второй метод получил название интернет-статистика. Давайте все-таки мы с вами еще посмотрим один из слайдов, который очень четко показывает реализацию именно такой бизнес-идеи. На слайде вы можете видеть представителей трио Шелкановская, Алену Шуматовну Аптыкаеву и Владислава Соляева. По существу это фермеры, это дойеры, которые в свое время обнаружили проблему, характерную для тогда еще лет 7-9 назад запущенного предприятия. Вроде бы трио Шелкановская ранее специализировалась на разведении кобыл, на разведении лошадей, но однако ж понимание того, что процесс
процесс производства кумыса осуществляется несколько неэффективно, заставило двоих людей взяться за реализацию, за продолжение данной бизнес-идеи уже самостоятельно. Сегодня это вполне успешные фермеры, сегодня это пара, которая стабильно занимается производством кобыльего молока. В планах у данной пары не только производство экологически чистого кумыса, но и производство других довольно-таки интересных продуктов из кобыльего молока. Среди методов поиска бизнес-идей и такой довольно-таки интересный и, главное, очень результативный, причем результативный всегда, метод, который называется интернет-статистика. Знаете, для того, чтобы метод заработал, по существу необходимо не так уж много времени. Результаты использования метода можно получить в течение буквально, ну не побоюсь все-таки сказать, буквально минут 10-15. И результаты понимания есть либо нет, рыночная ниша по конкретному товару, продукту, работе, либо услуге, о которой вы думаете, по существу результаты ответа на вопрос «есть ниша, либо нет ниши» у вас уже будут. Хочу сказать о том, что да, действительно, метод является несколько субъективным, но по вопросу скорости, по вопросу получения мгновенного результата метод может обскакать буквально все. Все-таки я хочу спросить вас, обыкновенно, скажем, когда у вас возникает в жизни какая-то проблема, представьте, что, например, вам необходимо установить пластиковые окна в своей квартире. Вы делаете ремонт, вам необходимо установить пластиковое окно. Каков будет первый шаг вот в этой процедуре? Что вы сделаете первым? Что вы сделаете? Посмотрю в интернете, какие Конечно же, да. И обыкновенно буквально каждый человек, да, как правило, сначала прорыскает весь интернет, человек поймет, кто может являться производителем, установщиком этого пластикового окна, человек может быть сориентирован в цене, но и затем потом уже осуществляет шаги по поиску производителя, установщика и так далее. Совершенно правильно. По существу возникает в жизни каждого человека проблема, и человек, пытаясь решить данную проблему, обыкновенно сначала пытается обратиться к интернету, да, к какому-то запросу поисковому. Кстати, буквально каждая поисковая система, и Google, и Яндекс, и Mail.ru и так далее, как правило, имеет такую статистику запросов. Они даже формируют особую страницу, где всю статистику всех запросов собирают. Мне очень нравится работать с такой системой, как Яндекс. wordstat.yandex.ru. По существу, если раньше, тоже буквально лет 5 назад, страничка не требовала регистрации, то сегодня регистрацию WordStat Яндекс.ру пройти можно очень быстро, буквально в течение 2-3 минут, не более. Затем перед вами открывается страница, где вы вводите показатели, которые вас интересуют. По существу вы должны ввести лишь несколько таких показателей. Во-первых, это показатель период, который вам интересен. Если, скажем, вам интересен период, равный 1 дню, пожалуйста, без проблем. Если вам интересен период, равный месяцу, без проблем, результаты интернет-статистика может продемонстрировать. Квартал, год, последние 5 лет и так далее. Итак, период. Регион, территория, которая вам интересна. Интересно вам собрать всю статистику запросов по интересующему вас товару, скажем, по Российской Федерации? Пожалуйста. Республика Башкортостан отдельно интересует? Без проблем. Количество запросов интернет-страница тоже продемонстрирует. Так, регион, затем
и продукт, да, и третий показатель – это продукт, это товар, который вам интересен. Период, регион и товар. И буквально, видя вот эти вот три показателя, перед вашими глазами появится понимание, существует ли ниша, в которой я могу себя показать, либо все-таки мне, может быть, подождать некоторое время, пока, не знаю, там, скажем, количество конкурентов уменьшится, либо там появятся для рынка какие-то другие проблемы, более мелкие, и все-таки я буду специализироваться на решении более мелких проблем конкретного товарного рынка. Вот буквально недавно, а именно весной этого года, я помогала одному из предпринимателей в разработке бизнес-проекта. Как правило, в бизнес-плане есть особый раздел, который называется «Анализ конкуренции». В анализе конкуренции тоже в обязательном порядке нужно продемонстрировать некое понимание существования либо отсутствия рыночной ниши товара, о котором говорится в бизнес-проекте. Этот бизнес-проект был направлен на развитие овцеводства. И мы точно так же попытались воспользоваться интернет-статистикой wordstat.yandex.ru. Что у нас получилось в итоге? Давайте посмотрим. Ну и, кстати, вот этот слайд, где я демонстрирую название продукта, который мне интересен. Причем, мои дорогие, хочу сказать о том, что обыкновенно необходимо в качестве товара в поисковой строчке данной стат-страницы продемонстрировать поведение, которое характерно и для покупателя, и для продавца. Для покупателя куплю какой-то товар, да, с точки зрения продавца, наоборот, продам какой-либо товар. Вот ту же самую фразу я и попыталась ввести вот в этой же странице запроса. Купить либо продать. Продать, да, вот в данном случае. Буквально все показатели, которые удалось получить, анализируя появившуюся информацию, мы свели вот в такую табличку. Посмотрите, пожалуйста. В первой графе мы разместили продукты, товары, которые нам интересны. Вторую графу мы условно назвали спрос. Это количество запросов в течение конкретного месяца, которые осуществляли покупатели, проживающие на территории Башкортостана. Предложение – это количество запросов со стороны продавцов, которые предлагали к продаже конкретные товары, тоже за последний месяц по региону, по нашей республике. Что же получается в итоге? Всего нас интересовало 3 продукта – мясо, шерсть и овечья шкура. Последний месяц наш регион, 35 всего хотящих, желающих приобрести мясо баранины обнаружилось за последний месяц. 14 запросов было сделано в поисковой строке в интернете, количество запросов людей, которых интересовала овечья шерсть. Ну, а овечьей шкурой интересовалось не такое большое количество покупателей, но все равно такие запросы, они существовали. Графа предложения демонстрирует довольно-таки маленькие цифры по запросам со стороны продавцов. 4 продавца, которые предлагали к продаже мяса. Видимо, те же самые 4 продавца, которые предлагали к приобретению овечью шерсть. Посмотрите, пожалуйста, а по шкуре овечьей вообще по вопросу продажи никакой информации. Какой же вывод можно здесь сделать? Мы, как правило, помните, да, как правило, вот этот самый центр, да, всей экономики, это, как правило, сопоставление спроса и предложения. Так вот здесь мы попробуем сопоставить спрос и предложение. Ну, обыкновенно интерес к конкретному товару предприниматели демонстрируют в том самом случае, если спрос к этому товару существует, если спрос превышает предложение.
Вот эту самую ситуацию мы с вами здесь тоже можем наблюдать. Спрос превышает предложение. Да еще во сколько раз? 35 против всего лишь 4, 14 против всего лишь 4, а по 8, да, овечья шкура, вообще товарных предложений по этому товару вообще за последний месяц на территории республики так и не было сделано, по продаже имею в виду. Так что вывод о том, что да, действительно, мясо баранины, развитие овцеводства в настоящее время. Сегодня это одна из актуальнейших сфер, которая планируется к развитию на территории нашей республики. Так что буквально проекты, где говорится о производстве бараньего мяса, проекты, где описываются проблемы и, собственно, их решение развития овцеводческой отрасли, буквально должны быть поддержаны, в том числе государственными грантами с целью получения фермерами государственной финансовой поддержки. Безусловно, еще раз хочу сказать о том, что да, действительно, метод претендует на некую такую субъективность, но все-таки какое-никакое понимание по вопросу существования либо отсутствия рыночной ниши метод может здорово в решении этого вопроса выручить. Следующий метод, о котором поговорим, называется он так – увлечение, хобби. Ну, наверное, все-таки у всех присутствующих здесь есть какое-то увлечение в жизни. Кто-то хорошо поет, кто-то занимается спортом, причем до сих пор, кто-то занимается, причем на очень неплохом уровне, игрой на гитаре, кто-то специализируется на сочинении стихов, для другого характерно изготовление каких-то интересных кулинарных изделий, для третьего это производство сыров в виде хобби, в виде увлечения и так далее. Очень часто какое-то жизненное увлечение человека становится его реализованной бизнес-идеей. Это же хорошо. Это хорошо, когда человек получает доход, либо дополнительный, либо основной, занимаясь каким-то любимым и интересным для него делом. Знаете, когда я училась в ВУЗе, со мной училась моя подруга Римма. В то время она начала очень активно заниматься производством таких вот интересных, занималась она в то время маловаренными изделиями. Варила мыло, варила какие-то продукты довольно-таки интересные, цветочки мыльные и так далее. Причем лето для Риммы проходило буквально в таком интересном режиме. Если мы отдыхали, то Римма носилась буквально по полям в поисках каких-то интересных лекарственных травок. Именно ими она спичкала свои маловаренные изделия и так далее. Сначала это были преподаватели, которых Римма одаривала своими маловаренными изделиями. Затем это были мы, подружки, которые она пыталась втиснуть свою продукцию и постоянно спрашивала наше мнение о том либо ином продукте, который она произвела. И по существу, если сегодня ингредиенты для маловаренных изделий можно без труда выписать откуда-то, заказать в интернете, и вам буквально их пришлют, то раньше Римма осуществляла поиск вот этих самых составляющих маловаренного производства буквально по всей Российской Федерации, даже за ее пределами. В дружественных республиках она тоже сделала какие-то заказы, и у нее постоянно что-то там ей прислали и так далее. Сегодня моя Римма является одним из основных поставщиков маловаренных изделий, едва ли не в половину бутиков города Уфы. Так что хобби, увлечение не раз становится
каждый раз об этом рассказываю и каждый раз вспоминаю одного студента, который закончил экономический факультет аграрного. Дмитрий его звали, к сожалению, фамилию уже не упомню. Дмитрий закончил он факультет примерно года 4 назад. Еще будучи студентом, Дмитрий увлекся, причем очень серьезно, спортом. Причем где-то примерно на курсе 3 он уже открыл небольшой клуб, куда приглашал мальчишек заниматься тяжелыми видами спорта. Причем у Дмитрия, знаете, вот он приходит вот так вот из года в год к нам тоже на факультет, мы его тоже зачастую приглашаем для беседы со студентами. Вот буквально недавно Дмитрий уже открыл где-то 2-е заведение, куда приглашает желающих заниматься спортом. И вот, знаете, тоже вот каждый раз об этом рассказываю, вспоминаю, и мне очень интересно, очень нравится философия, которую Дмитрий проводит в массы, что ли. Он говорит о том, что не только, да, в качестве клиентов он рад был бы видеть мужчин, а и девчонок тоже, причем зазывал девчонок тоже очень активно. Оказывается, Дмитрий, его мысли были направлены на следующее. По мнению Дмитрия, девчонки, которые занимаются там аэробикой, да, какими-то там, делают какие-то танцевальные упражнения в коридоре его заведения, спортивного клуба, по существу должны привлекать мужчин для занятия спортом. Так что и девчонок, и мальчишек Дмитрий усиленно называл в целях такого спортивного воспитания в свои собственные клубы. Очень многие студенты, будучи в стенах аграрного, являются выпускниками Центра общественных профессий. Тоже очень многие, еще будучи студентами, пытаются подзарабатывать, набирая небольшие группки, младшие школьные группы, как правило, это, и занимаются с ними, учат их основам песенного искусства, учат их футбольному искусству, легкую атлетику пытаются развивать в той либо иной средней школе. Так что хобби, увлечение не раз становилось предпринимательским выбором конкретного человека. Давайте обратим внимание на 4-й метод поиска бизнес-идеи – франчайзинг. Ведь наверняка слышали, что это за слово, наверняка слышали, понимаете, о чем оно. Франчайзинг сегодня – это операции, для которых характерно приобретение уже готового, уже раскрученного, уже известного бизнеса, известного бренда. Кстати, на территории нашего региона у нас очень тоже много представителей в франчайзе существует. Наверняка буквально каждый из вас уже ходил питаться, ходил или кушать в те же самые KFC, в Макдональдсе. Наверняка заходили в магазин розничных продаж Остин, шоколадница кафе, 220 вольт, батарейка и так далее. Все это яркие примеры бизнеса, который организован на условиях франчайзинга. По существу у нас на территории Российской Федерации есть банк, а именно сберегательный банк, который по существу проводит в массы вот эту самую операцию на условиях франчайзинга. Очень много проектов, очень много бизнес-проектов на одной из страниц сберегательного банка возможно отыскать. Но естественно, что каждый буквально бизнес-проект, который вы просматриваете, необходимо адаптировать под конкретную территорию. Это очень важно. Следующий метод, о котором предлагаю поговорить, возможности окружающей среды. Вообще метод очень похож, по моему мнению, на метод номер 1, чего лично мне не хватает.
Но дело в том, что данный метод возможности окружающей среды должен помочь проблемам, которые вообще характерны для условий работы, для условий проживания на конкретной территории. Ну, например, вот у нас сегодня статистика это четко и конкретно показывает, наблюдается такой очень резкий скачок, определенный рост определенной возрастной категории. Люди, которым сегодня за 60, их количество все увеличивается и увеличивается. Причем сегодня это люди возраста 3+, настолько гиперактивными являются. Это не те прежние люди, бабушки, дедушки, которые будут вязать, сидя на лавочке около дома. Нет. Сегодня это люди возраста 3+, которым буквально интересно все. И если раньше, например, да, мы их приглашали, скажем, в наш же вуз с целью преподать им азы компьютерной грамотности, то сегодня к нам приходят люди, которые по существу этими азами уже владеют на очень высоком уровне. Сегодня они хотят развиваться дальше и дальше. Например, вот недавно буквально видела одну группу данного возраста, которая специализировалась на понимании основ программы «Графический дизайн». Очень актуальный в настоящее время курс, который интересен и молодым, и людям вот такого довольно-таки интересного возраста. Турагентства сегодня тоже пытаются активнейшим образом работать с данным контингентом, с данной возрастной категорией, предлагая и пенсионерам сегодня, людям вот такого возраста, 3+, довольно-таки интересные программы, довольно-таки интересные туристские программные продукты. Они и бюджетные, и интересные в то же время для данных лиц. Еще один метод, который называется психологический. Ну, вообще, я не очень доверяю психологам, но, тем не менее, метод такой имеет право на существование. Давайте посмотрим на вот такую вот инициированную доску. Психологи предлагают реализовать следующую идею. Во-первых, они предлагают несколько прорелаксировать и в таком мягком, да, вот домашнем уютном кресле взять чистый лист бумаги, разделить его условно на две части. В левой части показать, что я умею делать. А в правой части нужно будет ответить на вопрос, что я умею делать. Чем мне нравится заниматься? Чем мне нравится заниматься? Чем мне нравится заниматься? Ну, давайте вот в качестве примера, да, вот попытаемся метод продемонстрировать. Что я умею делать? Я умею шить. Я умею хорошо готовить. Ну и так далее. Итак, левую часть перечисляем все умения, которые для вас характерны. В правой части мы должны показать, чем мне вообще нравится заниматься. Я очень люблю детей, и поэтому вот здесь я могу продемонстрировать ту самую любовь к детям. Итак, люблю играть с детьми. Люблю играть с детьми. Так, ну и так далее. Все, чем вам нравится заниматься, нужно будет показать в правой части. А затем потом начинаем сопоставлять все, что у нас получилось в левой части, с тем, что получилось в части правой. Хорошо шить и люблю детей. Тогда, может быть, это будет бизнес-идея, которая направлена на шитье, на производство каких-то швейных изделий для детей.
По существу вы будете демонстрировать в этой бизнес-идее свои умения, и, собственно, ту самую любовь к детям, она тоже не останется у вас просто так. В своих швейных изделиях вы будете эту самую любовь тоже демонстрировать. Так что и этот метод тоже можно опробовать с целью выбора, с целью подбора конкретной бизнес-идеи. Собственный опыт. Следующий метод выбора бизнес-идеи. Метод довольно-таки интересный. И, собственно, тоже очень много предпринимателей, которые именно на собственном опыте, путем каких-то проб, путем каких-либо ошибок пытались реализовать конкретную бизнес-идею. Помните, нам Наталья и Алина говорили о том, что они сегодня занимаются переработкой молока, сырья, производством сыра, причем сыра различных сортов. Так что на собственном опыте будущие предприниматели для себя уже поняли, в чем, каким образом и на чем именно они будут зарабатывать в будущем. Советы друзей и родственников, безусловно, исключать не нужно. Евгений, помните, в кулуарной беседе со мной вы тоже рассказывали о том, что именно советы ваших родителей стали теми самыми основными в выборе вами вот той самой сферы, где вы сегодня себя нашли. Так что советы друзей, советы родственников тоже еще никто не отменял. Безусловно, к ним нужно будет прислушаться. Естественно, что данная классификация, о которой я сегодня рассказываю, не вся. Классификация не вся, безусловно, ее можно продолжить далее. Давайте продолжим. Так, это я уже показывала. Да, и вот здесь я несколько пропустила. Помните, когда я рассказывала о франчайзинге, я вроде бы так вот прошлась по тому, что это за бизнес. И вот у меня есть такой довольно-таки интересный слайд, где показаны 5 франшиз предприятий, которые так либо иначе специализируются в области сельскохозяйственного производства. Причем каждая из франшиз демонстрирует именно то самое место вот по значимости, по весомости, где в том самом вот перечне первое место по значимости на территории России, ферма, теплица по ГОСТу, ну и так далее. Давайте буквально тоже очень кратенько поговорим о том, что это за конкретные товарные марки и чем именно они сегодня занимаются. Ну вот так, например, ферма РФ сегодня работает по примеру стратегии стрит-ритейла и занимается реализацией продуктов питания. Собственное производство напрочь отсутствует. Сегодня это бизнес, который занимается скупкой товаров у фермеров. Есть для данного бизнеса отсутствует полностью паушальный, вот этот тот самый первоначальный взнос, взнос роялти, постоянное отчисление со стороны предпринимателя тоже отсутствует напрочь. Да, это, кстати, в таблице показаны несколько показателей. Это взнос паушальный. Обыкновенно предприниматели должны отдавать ту либо иную сумму за начало работы в конкретной марке. Платеж роялти, как правило, платеж постоянный. Периодичность буквально по разным товарным маркам тоже разная. Вот мы здесь видим в табличке, есть помесячный платеж роялти, есть платеж поквартальный, ну и так далее. Четвертая графа – сумма начального капитала, который должен обладать предприниматель для развития конкретной бизнес-идеи. Ну и последняя графа – демонстрация окупаемости бизнеса. Итак, теплицы по ГОСТу тоже довольно-таки интересный бизнес, причем бизнес, который себя реализовал по существу на всей территории Российской Федерации. Причем бизнес, который простирает свои, щупальца, если можно так сказать, и в районы, и в небольшие городки и так далее.
Теплица по ГОСТу сегодня это товарная марка, которая представляет собой готовый бизнес по сборке и продаже теплиц для дачников. Уже через полгода головная фирма обещает вывести партнера на годовую прибыль в размере 5,5 миллиона рублей. Мясо тут. Я думаю, что вы тоже уже успели увидеть развитие данной товарной марки на территории и города Уфы. Мясо тут сегодня это огромное количество торговых точек, которые специализируются на реализации пельменей, мантов, голубцов и других полуфабрикатов из натурального мяса. Кстати, сама головная компания-производитель находится не в городе Уфа, если не ошибаюсь, в Санкт-Петербурге. Но продукцию, которая изготавливается в Санкт-Петербурге, сегодня реализуется на территории Российской Федерации именно в таких магазинчиках. То есть вот здесь идея, да, все-таки идея не производства, а идея чисто реализации. Еще одна довольно-таки интересная товарная марка Growold, бизнес по оборудованию гроу-боксов и гроу-румов, так называемых небольших мини-оранжерей и отдельных комнат для выращивания элитных фруктов, овощей, зелени и цветов в домашних условиях без использования земли. Головная компания предоставляет бригаду строителей гроу-румов и также передает франчайзи клиентов. За переданных франчайзером клиентов нужно будет ему отчислять 15% выручки. Ну и завершает пятерку франшиз товарных марок бизнес с названием «Дом Кур». Это бизнес, который специализируется на открытии собственных птицеводческих небольших ферм. Франчайзи предлагает заниматься подращиванием и реализацией кур, молодок, мяса яичного направления. Для работы нужно всего лишь 2 сотрудника. Причем сегодня франшиза представлена в 2 вариантах. Вариант стандартный и вариант полный. Выбор того либо иного варианта будет зависеть от оборудования, от имущества, которое, от целей даже, да, я бы сказала, которые существуют у конкретного франчайзера, предпринимателя, который собирается, планирует заняться реализацией данной франшизы. Обыкновенно для того, чтобы бизнес-идея получила бы свою реализацию, ведь ее где-то каким-то образом необходимо будет оформить. И вот такое оформление бизнес-идеи возможно всего в нескольких документах. Ну, во-первых, это документ, который называется «Технико-экономическое обоснование», и документ, наверное, все-таки с более привычным названием вам «Бизнес-план». У вас еще будет более подробный, более конкретный разговор о существе каждого раздела бизнес-плана. Моя цель сегодня – просто познакомить вас с этим документом. Итак, бизнес-план – это документ, в котором описываются все основные аспекты предпринимательской деятельности. Причем это документ планового характера. Для документа характерны решения тех самых проблем, с которыми может столкнуться предприниматель в своей текущей работе. Ну и самое главное, ведь не только проблемы характерны для бизнес-плана, проблемы должны быть решены. По существу бизнес-план – это документ, где демонструются способы решения той либо иной проблемы, которая возникает у конкретного предпринимателя. Структура бизнес-плана, она такая довольно-таки интересная является. Структура бизнес-плана, которую я вам показываю, достаточно традиционная. Давайте буквально пройдемся по ней очень быстро. Это титульный лист, это вводная часть,
Это раздел, который посвящен описанию конкретного продукта, раздел, где должны найти отражение понимание того, что же это будет за продукт, в какой упаковке и в каком виде этот продукт будет представлен на рынке. Следующий раздел посвящен анализу рынка сбыта и конкуренции. Ну, вообще вот понятие конкуренции довольно-таки интересным является, потому что по существу конкуренция – это вот тоже тот самый элемент, который подчас мешает правильному выбору конкретно бизнес-идеи. Ну, вообще, никогда бы не рекомендовала искать конкретную бизнес-идею, главное ее реализовывать на рынке, где конкуренция огромнейшая, достаточно агрессивная. Следующий раздел в бизнес-плане называется «Стратегия маркетинга». В данном разделе обыкновенно демонстрируются формы и методы продвижения продукта, товара, которые планируются к производству в данном конкретном бизнес-проекте. Кроме вопроса продвижения, раздел «Стратегии маркетинга» затрагивает и вопрос подсчета затрат, определения цен по тем продуктам, о которых говорится в документе. В разделе «Производственный план» осуществляется подсчет всех затрат, которые характерны для организации. Если это предприниматель, который планирует к приобретению какое-либо имущество, землю, оборудование, строительство помещения, приобретение семян и так далее, то буквально все эти приобретения, как правило, должны быть показаны в производственном плане. План организационный, как правило, посвящен организационному устройству будущего предпринимательского проекта. Для данного раздела характерно решение тех самых организационных вопросов, которые подчас возникают в предпринимательской деятельности. Это и решение вопроса, а какое количество людей будут у меня работать, каким образом будет налажен график труда и отдыха, какова будет, наконец, структура предприятия, о которой я рассказываю в бизнес-проекте. Решение всех этих вопросов демонстрируется в организационном плане. Ну и такой, что ли, заключительный, я бы сказала, раздел в бизнес-проекте, раздел «Финансовый план». Раздел, который посвящен четкому пониманию прибыльности бизнес-идеи, которая планируется к реализации в бизнес-проекте. В финансовом плане там достаточно большое количество показателей рассчитывается. Еще раз вы еще с ними познакомитесь на одной из ближайших лекций. Вот, а сегодня я просто хочу сказать, что да, действительно, основами финансовых расчетов тоже необходимо владеть. Так что вот именно к этому разделу нужно будет отнестись с огромнейшей долей серьезности. Ну и, наконец, последний раздел в бизнес-проекте, раздел, который отвечает за оценку рисков и страхование. Оценка рисков и страхование – раздел, где нужно будет показать те самые, возможно, появляющиеся рисковые ситуации в реализуемой бизнес-идее. И, безусловно, необходимо будет продемонстрировать мероприятия, которые способны минимизировать появление данного риска. Итог буквально всего разработанного бизнес-проекта, как правило, показывается в резюме проекта, либо в титульном листочке проекта. По существу раздел, который является заключительным. Подчас инвесторы, подчас люди, которые хотят участвовать в софинансировании бизнеса, обращают внимание именно на этот заключительный раздел с целью, потому что времени не так уж много, потому что раздел имеет такое чисто заключительное значение, имеет такое чисто резюмирующее значение. Из данного раздела всегда понятно, что это за бизнес, каковы его конкурентные преимущества, в каком темпе сегодня рынок развивается, если бы нет рыночной ниши,
и финансовые показатели бизнеса, который планируется, о котором рассказывается в данном бизнес-проекте. Ну, вроде бы, да, действительно, бизнес-идея, она вроде бы есть, она родилась. Но, к сожалению, и саму нишу ведь тоже необходимо проанализировать. Анализ ниши – это тоже исследования, которые просто так не проводятся. Вот здесь с этого слайда и далее я показываю ну, так называемую небольшую пошаговую инструкцию анализа ниши для бизнес-идеи, которая уже вами выбрана. По существу такая пошаговая инструкция представляет собой прохождение небольшого количества этапов. Первый этап называется просто анализ спроса. Помните, мы уже с вами говорили об анализе спроса, когда я рассказывала о методе выбора бизнес-идеи интернет-статистика. Так вот, здесь самое время еще раз об этом инструменте вспомнить. wordstat.yandex.ru. Понимание спроса, его количества важно для того, чтобы все-таки в голове у предпринимателя сложилась картинка существования либо полного отсутствия рыночной ниши для бизнеса. Анализ конкурентов, по существу, это важный этап в анализе ниши для бизнеса, причем этап, для которого должен быть проведен очень качественный анализ ниши для бизнеса. Важно понимать, что какое количество конкурирующих компаний функционирует в выбранной отрасли, какую прибыль они получают и какие методы продвижения используют, ну и главное, сколько денег на это тратится. Ну, все-таки предположим, что вы уже определились с конкретным направлением предпринимательской деятельности, но не учли, что в текущей отрасли, в отрасли, где вы планируете работать, уже успешно функционирует конкретный игрок рынка. Причем игрок рынка очень крупный, получающий крупные инвестиции, крупные суммы, крупную выручку, игрок, который реализует данную бизнес-идею. Ваши же ресурсы ограничены, ваши же ресурсы ничтожно малы по сравнению с данным соперником. Безусловно, в таком случае, когда вы имеете дело на рынке с конкурентом сильным, с конкурентом, который уже достаточно долго присутствует на конкретном товарном рынке, все-таки думаю, что соперничество с таким конкурентом будет безрезультативным для вас. Цели просуществовать на рынке хотя бы какое-то время, вы эту цель не реализуете. Шансов на успех в бизнес-идее, которую вы для себя выбрали в качестве будущего бизнеса, ну, к сожалению, вы просто не потянете. Посмотрим, давайте третий этап. Третий этап, он об анализе целевой аудитории. Это этап, где необходимо четкое и конкретное понимание людей, клиентов, покупателей, с которыми вам предстоит работать. Причем ведь по-разному, да, можно сегодня анализировать такую целевую аудиторию. Ну, например, скажем, если вы считаете, что для конкретного товарного рынка, куда вы планируете зайти, здесь работает небольшое количество конкурентов, ну, таких вот тоже только-только зашедших, да, там, либо там занимающих какую-то такую небольшую рыночную долю на товарном рынке. Ведь можно поступить очень просто. Можно в качестве покупателя, в качестве клиента зайти в магазин, можно встать где-то поодаль и понаблюдать и просчитать для себя, какое количество покупателей заходит в данный магазин, чем интересуется и так далее. Естественно, что если вы такой вопрос зададите продавцу либо владельцу бизнеса напрямую, какое
количество покупателей вы обслуживаете, да, там, какую среднюю выручку за день вы имеете и так далее. Думаю, что четкого ответа на этот вопрос все-таки вы не получите. А вот наблюдая за реализацией бизнеса, наблюдая за количеством приходящих, наблюдая за их покупательским поведением, с каким товаром они выходят, какие товары приобретают и так далее, вы можете очень многое понять о бизнесе, который планируете к реализации. Вот знаете, недавно тоже я была участницей одних из курсов, где в качестве слушателя мне попалась женщина, бизнес которой состоял в производстве и реализации замороженных мясных полуфабрикатов. Тефтельки, котлетки, пельмешки, там, ну и другие, манты и так далее. Причем Гульнара говорит именно об этом. Она говорит о том, что оценку своей бизнес-идеи она делала именно так. Она сначала ходила по магазинам, которые реализовали похожую на ее будущую бизнес-идею, продукцию. Она приходила в магазины в качестве потенциального покупателя. Что-то брала, очень долго ходила, наблюдая за поведением людей, которые уже в этом магазинчике что-то выбирали, советовались, смотрели и так далее. Наблюдала за поведением, стояла на улице и наблюдала, какое количество там людей пройдет в течение 2 часов и зайдет в этот несчастный магазин и так далее. Так что метод, безусловно, имеет стопроцентное право на существование. Проанализировать свою целевую аудиторию, понять свою целевую аудиторию, безусловно, это очень важно. Понять, кто будет в числе ваших будущих покупателей. 4-й шаг в анализе в ниши для бизнеса. Я назвала его так. Нужно оценить прибыльность, маржинальность и цикл сделки. Маржинальность, наверняка знакомый, да, показатель, это показатель, который характеризует величину чистой прибыли с продажи продукта. И вот здесь на слайде я показываю небольшую формулу по определению, вычислению данного показателя. По существу это разница между ценой и себестоимостью конкретного товара. Ну а в качестве показателя цикла сделки выступает интервал времени, отчет которого начинается с момента установления контакта с клиентом и завершается получением денежного дохода организации. Согласитесь, что маржинальность и цикл сделки – это показатели, которые, как правило, всегда идут параллельно друг другу. Ну вот представьте себе, давайте посмотрим, скажем, такой бизнес, как, производство, творога, хорошо? Производство творога. Итак, производство творога. Прибыльность бизнеса небольшая, цикл сделки, собственно, тоже небольшой. Подчас он может быть равным 6 часам, 1 дню, да, произвел, реализовал данный товар, все. По существу маржинальность и цикл сделки в выше приведенном примере, они небольшие. А что вы скажете, например, о таком бизнесе, о такой бизнес-идее, как, строительство? Маржинальность, показатель очень огромный, да, но тем не менее, так, здесь нужно нажать, наверное, да? Окей. Так, а где у нас? Здесь, наверное, что он переключился куда-то? Что мне нужно сделать? Пульта, наверное, это. Давайте я все-таки дойду еще раз до этого слайда. Так, строительство, с вами тоже начали говорить об этом примере. Маржинальность бизнеса большая, огромная. Наверное, там пульт.
Строительство. Маржинальность, характерная для бизнеса. Сейчас, секундочку еще. Сейчас дойдем еще раз до этого слайда. Маржинальность для сферы строительства буквально огромнейшая. Как правило, продавец какой-то квартиры, да, как правило, имеет огромнейшую сумму прибыли. Но и цикл сделки, он тоже огромнейший, да, потому что та же самая квартира, она может реализоваться очень и очень долго. В таком случае маржинальность и цикл сделки тоже вот такие соседствующие вот друг с другом показатели, характерны именно для данной сферы. Так что маржинальность и цикл сделки по конкретной бизнес-идее тоже нужно постоянно сравнивать, тоже необходимо постоянно сопоставлять. Так, ну и, наконец, пятый, последний этап в нашем анализе конкретной бизнес-идеи. Я вот таким вот образом сформулировала название пятого этапа. Определите, к чему лежит душа. Действительно, заниматься неинтересным делом, заниматься делом, к которому не лежит душа у конкретного предпринимателя, возможно ли претендовать на получение прибыли в таком случае? Все-таки, наверное, нет. Обыкновенно предприниматели, которые реализуют конкретную бизнес-идею, должны любить то самое, что они создают, должны любить свое детище. Так что к чему душа лежит, чем нравится заниматься, ни в коем случае не нужно копировать бизнес-идею, которая вроде бы приносит доход у соседа-предпринимателя, но в то же самое время эта бизнес-идея несколько не нравится вам внутри. К такой бизнес-идее совершенно приближаться не нужно. Нужно делать то самое, чем вам нравится заниматься по жизни. И, собственно, вот на слайде я демонстрирую высказывания, такие, что ли, пословицы. Именно об этом нужно делать то самое, к чему лежит душа. Один из американских авторов говорит о том: не пытайтесь донести до других то, к чему у вас не лежит душа. Джим Рон, тоже американский писатель, вторит первому: если вам не нравится то место, где вы находитесь, смените его, вы же не дерево. К чему душа лежит, к тому и руки приложатся, ну и так далее. Вообще, естественно, что в выборе конкретной бизнес-идеи всегда можно отыскать какие-никакие ошибки. И вот, собственно, вот опыт работы с фермерами, опыт работы с предпринимателями позволил мне сделать попытку сформировать наиболее распространенные ошибки выбора рыночной ниши. Кстати, вот первая ошибка как раз именно об этом, о том, что владелец бизнеса выбирает за основу бизнес, к которому у него душа не лежит, занимается нелюбимым делом. Вторая ошибка: предприниматель не владеет необходимыми знаниями о нише, в которой развивает свое дело. Третья ошибка: товар либо услуга не удовлетворяют потребностей клиентов. Четвертое: не сформулирована цель организации, непонимание будущего развития бизнеса, в который уже предприниматель встрял. Ну и ошибка связана с довольно-таки высокой конкуренцией, которая характерна для конкретного выбранного товарного рынка. Думаю, что когда сделан выбор конкретной рыночной ниши, наверняка буквально у всех на устах вертится вопрос: а что же делать дальше? Что же дальше? И по существу на слайде я показываю буквально небольшое количество вопросов, небольшое количество действий, которые необходимо осуществить для того, чтобы понять, а что же делать дальше за выбором конкретной бизнес-идеи. Нужно попытаться спланировать свои действия будущие. Возможно, просто сесть за стол, взять тетрадку и ручкой показать, какие именно вопросы
для вас остаются непонятными. Какие именно вопросы вы собираетесь, планируете решить уже завтра, сегодня, послезавтра и так далее. Следующий вопрос, который нуждается в выяснении – определение целевой аудитории. Еще раз конкретизировать, уточнить, кто они, кто она, моя будущая целевая группа. Общение с потенциальным клиентом, вот об этом я уже тоже несколько поговорила выше. Анализ деятельности конкурентов, тоже уже несколько слов сказала. Не нужно забывать о том, что продвигать товар, который разрабатывает, производством которого занимается предприниматель, тоже нужно, тоже необходимо. Поэтому разработка мероприятий с целью продвижения конкретного товара, вот я еще буду об этом рассказывать на других наших с вами встречах, это тоже очень важно и нужно. Вот если все-таки посмотрите, откроете средства массовой информации, скажем, те же самые районные газетки, те же самые рекламные объявления в интернете и так далее, обращали внимание на довольно-таки неинтересные рекламные послания. Сами посмотрим на ближайших встречах, как можно улучшить рекламные послания, как можно сделать так, чтобы именно на вашу рекламу обращали внимание ваша потенциальная покупательская группа. Безусловно, подсчет всех затрат с целью понимания, а в какую цену обойдется вам производство и реализация конкретного товара, тоже нужно. Просчитать цену тоже необходимо, чтобы понимать, а выйдете ли вы на ту самую прибыль, а вообще ваш бизнес будет прибыльным, понимание того, на каком уровне от своих конкурентов вы будете находиться по показателю цены. Товар протестировать тоже нужно, необходимо. Тоже очень довольно-таки интересный этап. Еще, знаете, это этап, ведь который можно реализовать буквально в любом ракурсе. Например, тестировать ведь товар можно не только в варианте, когда он уже произведен окончательно. Тестировать товар на своих собственных покупателях можно и в процессе улучшения его потребительских свойств. И, кстати, вот именно таким образом поступает огромнейшее число будущих предпринимателей. Сначала производя товар для собственного пользования, для потребления собственной семьей, для потребления друзьями, продажа через интернет небольшими партиями, пробными партиями, и затем уже понимание того, что да, я произвел товар с наилучшими показателями, и я могу этот товар запустить в серийное производство, в производство этого товара в большем количестве. И затем потом придется познакомиться с юридическими, налоговыми аспектами вашей бизнес-идеи, которую вы выбрали. Действительно, выбор бизнес-идеи – это вопрос довольно-таки интересный. И по существу это стадия, который так либо иначе проходит каждый предприниматель. Сегодня существует много методик понимания того, как этот самый выбор следует осуществлять. Вот и вам, мои дорогие, сегодня небольшое домашнее задание. Сейчас я каждому буквально раздам небольшую таблицу, которая называется так: «Оценка предпринимательских идей». Вот эту вот табличку нужно будет заполнить дома. Так, давайте мы на нее посмотрим. Так, давайте пока так. Давайте мы посмотрим на нашу таблицу, как ее нужно будет заполнять. Естественно, что я понимаю, что вот здесь в аудитории собрались уже начинающие фермера, так, ведь мы уже с вами довольно-таки хорошо познакомились, работали уже. А есть люди, которые до сих пор еще не определились конкретной будущей бизнес-идеей. Так вот, именно для таких несколько сомневающихся эту работу особенно нужно будет выполнить. Для того, чтобы выполнить работу, необходимо будет иметь всего лишь, может быть, полчаса свободного времени. Наверняка ведь найдете. Сядьте за стол, возьмите чистый лист бумаги еще раз
И попробуйте прописать 5 наиболее интересных, по вашему мнению, бизнес-идей. Причем, естественно, что полет вашей фантазии не должен быть таким вот особенно зашкаливать. Естественно, что о путешествии в космос мы не будем мечтать, как о конкретной бизнес-идее. Ваши бизнес-идеи должны быть очень и очень приземленными. Хорошо? Итак, вам нужно будет выбрать, отобрать 5 наиболее интересных, по вашему мнению, бизнес-идей. И в данной таблице 5 бизнес-идей нужно будет, им дать какое-то название. Это может быть, скажем, там, производство зеленых культур, да, вот первая бизнес-идея. Это может быть вторая бизнес-идея, которая является производной первой. Вот эти производные, да, рождение каких-то более интересных бизнес-идей из уже описанных вами я тоже не исключаю. Например, бизнес-идея номер 2 может быть, там, скажем, производство, там, не знаю, рассады, да, там тоже помидорная, там, огурцовая, капустная и так далее. Все, что хотите. Затем потом вам необходимо будет в каждой клетке оценить данную бизнес-идею. Оцениваем бизнес-идею по следующей схеме. Если вы отвечаете «да» на вопрос, который я для вас сформулировала в форме, то в конкретной клетке у вас появляется плюс 1 балл. Если вы отвечаете «нет», то в конкретной клетке у вас появляется 0 баллов. Итак, за каждый ответ «да» в клетке вы ставите 1 балл. Так, я вот так вот напишу, 1 балл. За каждый ответ «нет» количество баллов у вас равно 0. Вот в этой методике есть лишь только единственное исключение по блоку конкуренция. Давайте мы его найдем. Смотрите, пожалуйста, ваша страсть, ваша ценность. И вот в блоке рынок есть такой блочок, да, небольшой, конкуренция. Здесь всего лишь 1, 2, 3, 4 небольших вопроса. Когда вы будете отвечать на вопросы блока конкуренция, то баллы, которые вы будете проставлять в клетке, должны быть вами показаны по следующему правилу. Отвечая «да», вы минусуете 1 балл из того количества баллов, которое у вас уже получилось в предыдущих блоках. Отвечая на вопрос ответом «нет», вы, наоборот, приплюсовываете 1 балл к тому количеству ответов, которое у вас уже получилось. Все понятно? В итоге буквально каждая бизнес-идея должна получить итоговую сумму баллов. Бизнес-идея, которая набирает наибольшее количество баллов, это бизнес-идея, которой вы более всего расположены. Это бизнес-идея, о которой вы более всего знаете. Это бизнес-идея, о которой вы более всего читали. Она вам знакома, причем уже обдумана вами с некоторых позиций. Именно с этой бизнес-идеей я вам и порекомендую начать свою будущую предпринимательскую деятельность. У меня все на сегодня. На сегодня все. Наш разговор с вами, лекция завершена. До следующей встречи.